Полпред президента России в СКФО Юрий Чайка провел заседание межведомственной комиссии по снижению уровня неформальной занятости и легализации трудовых отношений. В совещании, в том числе в режиме видеоконференции, приняли участие глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов, другие руководители субъектов округа, замминистра экономического развития России Сергей Назаров. Юрий Чайка подчеркнул, что в рамках исполнения поручения президента Рострудом осуществляется мониторинг снижения уровня теневой занятости. По итогам первого квартала текущего года в СКФО количество граждан, находящихся в неформальных трудовых отношениях, составило 12 073 человека. Из них уже заключены трудовые договоры с более 3000 жителями округа. Более 2000 человек зарегистрировались в качестве индивидуальных предпринимателей, свыше 4000 в качестве самозанятых. Деятельность по переводу трудовых отношений в правовое поле продолжается. Полпред обратил внимание собравшихся, что в 2022 году по поручению Михаила Мишустина разработана и утверждена система мер по снижению ее доли в субъектах СКФО. Мероприятия направлены на вывод из тени физических и юридических лиц, осуществляющих неформальную предпринимательскую деятельность. По данным Минтруда России, в 2022 году регионами округа достигнуты целевые показатели оценки эффективности реализации механизма социального контракта в рамках госпрограммы «Социальная поддержка граждан». Всего в 2022 году в СКФО заключено почти 27 тысяч социальных контрактов, которыми охвачено свыше 117 тысяч граждан. За первый квартал текущего года заключено более 8 тысяч социальных контрактов с охватом в 33 тысячи человек. В округе по итогам первого квартала текущего года количество граждан Российской Федерации, находящихся в неформальных трудовых отношениях, составило 12 073 человека. Из этого числа заключены трудовые договоры с 3151 человеком, более 2000 человек зарегистрировались в качестве индивидуальных предпринимателей, свыше 4000 в качестве самозанятых. Работа по переводу трудовых отношений в правовое поле продолжается. На мой взгляд, это достаточно неплохой результат с учетом того, что Государственная инспекция труда ограничена в реализации своих контрольных полномочий. Сегодня основными методами работы по легализации трудовых отношений остаются проведение информационно-разъяснительных кампаний и профилактические визиты. Коллеги, должен отметить, что на протяжении всего времени работы нашей комиссии на высоком профессиональном уровне организовано межведомственное взаимодействие с Министерством труда и социальной защиты Российской Федерации.